Ну, так, немного он резвее поворачивается. Можно этот на 4-инчовый поставить. Надо стоитку починить. Она симпатичнее тарахтит, так пух-пух-пух-пух-пух. Дай-то. Да. А что ты за какие патчи там стоит? Дюймовые, что ли? Ну не знаю, выписал я этот для этого ФА-45 пару и для носок и наперед. Все-таки, блин, на нитрухе работал, а это нитро, это вообще, блин, пиздец, что там с моторами творится. Вот эти моторы, что приходят с eBay, это вообще тихий ужас. Да, один мотор вот пришел, я не смог этот раскислить. Не знаю, может его надо в этой, как его, прокипятить в солярке или в чем-нибудь. Да, не получится. Этот палец в поршне не могу вытащить. ВД-40 попробуй. Ну, мочил, но наверное, видно, еще надо мочить. ВД-40 не разъела? И аккуратно выколачивать. Не хочется поцарапать посадочные места. Так его и на стол класть нельзя, и к чему. Просто так, а очень аккуратно надо. Ну да. Заквадратишь поршень. Там этот Дэвид Макинтайр, что ли, этот, который движки заводит. Видел ты его ролики? А, ну вот. Ты видел толстый дядька? Да, толстый дядька. Вот, он выкладывал этот, как его, как у Саита этот, мотыль сорвала. Бывает. Великолепно. Вот становится. Нагрузки там не слабые, несмотря на маленький мотор. ДВС. 30 seconds. Ten, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Оп-оп-оп-оп. А? Ты стоишь туда, садишься. Да, вот сейчас как раз попробую. Болтает около внизу сильно. А ты зараза, блин. А? Сколько там еще осталось? А, ну полбачка
осталось. Можно еще полетать. Долиться. Хорошая штучка подкал. Да, режим стабильный. Через что у тебя она идет? Через регулятор? В смысле? Ну, на аккумулятор. Платка стоит там. Понижающий? Да. И она от этого, от передатчика канал имеет. Ага. И включаешь или полный накал, или потом этот. Через 30 секунд он переходит на подкал Ага. автоматически. Или этот, как его, или потом сам его переводишь. Упало. Да. Ну, покупал? Да, да, с Амазончика. То есть специально заточено для этих двигателей. Да. Для колес. А, есть они, я тебе ссылку зашлю, если хочешь. Интересно. Я думал сам сделать, а потом смотрю, есть на Амазоне. Да, цена Амазон такой сил. Знаешь, в чем дело? Я стараюсь брать то, что с амазоновского склада идет, потому что они отсылают практически сразу. Да, 12,4.